Какая удача стучит в ваш дом? Хотите узнать? Тогда скорее ставьте лайк, подписывайтесь, кто не подписан. И будем смотреть, какая удача стучит в ваш дом. Лилии. Карта счастливого случая. Карта благородства. Карта счастливых перемен. Лилии — это как подарок судьбы. Это как карта клевер тоже. Какое-то известие вы получите. И это известие идет прямо к вам в дом. Либо же по карте всадника даже человек может приехать. Это вас очень-очень порадует. Что это за новость? Либо человек, вот, и вы будете очень счастливы и радостны. Карта рыбы. Изобилие, богатство идет в ваш дом. Смотрите, может так рядом с картой домом рыбы проиграться, что кто-то приобретет